Да вы только посмотрите, как они реагируют на выстиранную лежанку. Она у них уже была, они уже ей пользовались. Ну вот, принесла лежанку. Смотрите, всем надо, всем надо. Дайте я ее положу, а? Ну дайте я положу. Вот, у вас вот мало, да, всего вот, всего мало. Вот. Вон, вон, всем надо, кто займет. Я почему-то подозреваю, что Фионыш, как обычно. Фионкин, миленький девчонкин, а? Сейчас еще будет выгонять всех. Такая маленькая звездунька. М? А тут, посмотрите, вторая звезда в чистый пледик закапывает свое лакомство. Конечно, надо закопать, чтобы никто не утащил. Видно, да? Все-таки видно. Надо закопать. Собачий инстинкт. Ищи парыки. Смотрите, как на эту девчонку шпицулю. На меня-то они никто не агрессирует, да? Мамке можно все. С мамкой можно и вкусняшкой поделиться. А между друг другом есть соперничество. Ну, а эта звезда, вон, всех выталкивает. Я и ногами, и руками вас всех повытолкаю. Моя лежанка. Я хоть и самая маленькая, но самая жадненькая. Домовитая такая девчонка. Самая домовитая девчонка, а? Ну и что это за такое, а? И то, что Фионыш все сюда тащит, все тащит. А эти потом пытаются у нее тащить. Эту лежанку мы стираем чаще всего. Потому что феюшка очень запаслива. Она и палочки носит, и сено носит, дрова носит, лакомство носит. И даже, представляете, иногда бывает, какашку носит. Зачем она ей нужна? Вот зачем, а? Ну, иногда и такое бывает. Вот такая вот звездулька. А ты, Милусик, все спрятала? Видимо, да. Все, спокойно скажешь. Так, а тут что происходило вообще? Что тут происходит? Вот у них вольная борьба. Вигусь, ты же умеешь запрыгивать, звезда. Вот. А если я сижу на диване, то она всегда просит, чтобы я ее посадила. И делает такой вид, что я не умею запрыгивать. Я не могу, у меня не получается. Мама, посади. А когда нужно, так сама звезда. А нет, это все носит вкусняшку. Не может закопать. Не закапывается никак, да? Вот звездулька. Ну, вот такие у нас дела. Да? Донечка, Донечка, звездочка маленькая. Тоже пришла поучаствовать в процессах. Ну, а мы всех целуем, обнимаем и хорошего-хорошего настроения всем желаем.